Здравствуйте, ребята. Вот мы пришли на тепличный комплекс на наш. И это, клубника. Теплицу разорвало, он, смотрите, тут порвало. Ветер такой сумасшедший. Вот здесь порвало. Начала клубника расти. Уже начала зеленеть. Последний мороз выдавил корешки. Здесь прям выглядывает корни. Вот. Ну мы ее включили, она сухучая, начала капать. Прокапаем, потом пройду поправлю. Прокапаем, ну будет до утра капать. Тут сыро будет. Вот что. Смотри, Да, где повыдавливала, где что, что ее уже выкинуть, она уже все. И это. И вот мы его прокапаем. Перестанет ветер, а там будем ремонтировать. Порвало полностью. Полностью. Ветрюганище такие, что рвет все. Я не знаю, когда большие накрывать теплицы. 40 метров. Там по 40 метров теплицы длина. Вот что. Ну, там я смотрел сегодня по интернету. Ночью будет минимально, там штиль, маленький такой ветерок будет 6 числа. Вот. А? Ну да, будем накрывать, чтобы никто не видел. Ночью будем накрывать, придем в 2 часа или в 3 часа. И будем начинать накрывать. А что делать? Делать надо заниматься. У нас пленка на одном конце есть. Вот что. Я не знаю, чи подремонтировать сначала фронтоны, а потом накрывать. Или накрыть, а потом фронтоны. Ну, не знаю, как ее лучше сделать. Тут у нас осталось чуть-чуть. Ну что успеем, то успеем. Завтра вечером приедем, послезавтра вечером приедем. Вот такое. Но ветрюганище будет постоянно. Выдувать, выдувать и выдувать. Вот что. Не знаю, что делать. Вот у нас такая проблема. Ветер дует и дует и дует. Ну, думаю, каплю через верх и крест-накрест еще пускать. Вот накроем и буду пускать крест-накрест. На что делать? Больше ничего не сделаешь. Вот такое. Капля есть старая у нас. И будем пускать ее. Пробивать. Где что. Где пробел, где что. Вот то такое. Ну а так. У нас большая площадь. Вот и будем. Ну, в одну сторону. Одну сторону. У нас там есть. Сюда перекинул. И все. Ну, перекидка это дольше будет идти. Ну все, Лен, пошли. Лен, пошли. Там такие кустики, которые укоренились отлично, прям Да вот и это. просыпаются. Вот если бы мне вот эти ветры уже давно накрыто. Даже видишь, в прошлом году тыкала манюхонькие, Ну да. видишь, и принялись. Я за то, что ветра не дают ничего делать. Да, уже На огороде еще она не проснулась, а тут уже проснулась. Уже пошла. Вот можно и чуть-чуть, замок накопать, где тут потыкать. где шо и это, и она это. Ну, Расхомячила, короче. ну Вот да. пленка старая. это если второй бывает. год. Не выдерживают у нас на ветра. Ветра не дают. Вот тут такое. Ну все, ребята. А Да. тут чем придавить? Кирпичом? Да. Вот тут такое. Прорезал.
чтоб Прорезал. одну нет. Вот, Ну, там тоже надо рвет, подклеивать. рвет, я не знаю. Завтра, наверное, пустим этот крест-накрест. А ну-ка, у нас, Кого? Каплю? да, там есть это. Есть, конечно. Ну принеси, сейчас мы, А ты хочешь сверху? да, и пару гвоздей возьми. Сейчас пустим крест-накрест ее. Что? Блок открытый. То ветер открыл. Да. Вот то у нас такие дела. Вот что. Не знаю. 2 мотка неси, Лен. 2 мотка. И пойдем это. Поросят кормить. Вот у нас такие проблемы. Не дает ветер. Ну все, ребята, подписывайтесь на наш канал. Пока. Пока.